Новий спортивний майданчик встановили на території спеціалізованої школи номер 185 імені Вернацького. Останніми днями за кошти інвесторів, залучених міською владою, облаштували кілька таких майданчиків. Далі їх буде тільки більшати, щоб вуличний спорт розвивався. а Діти та молодь могли покращити свій фізичний стан та підтримувати здоров'я. Робота сірі поняли, понялящо здоров'я. На самом деле очень мало связано с медициной. Вот. Большинство большинстве случаев на здоровье влияет образ жизни и привычки. Поэтому если дети с детства и взрослые будут заниматься спортом, у них будет здоровье. Мы очень благодарны медицинской компании, которая построила эту площадку, еще четыре площадки, 500 тысяч гривен инвестировано только в спортивную инфраструктуру Святошинского района. Очень здорово, что есть люди, которые понимают, что инвестируя в наш город, инвестируя в микрорайон, мы инвестируем в будущее, особенно если это связано с нашими детьми.